inside. I don't wanna waste. Всем доброе утро, я вышла на пробежку. Думала, что замерзну, потому что на улице всего +7. Но это такие весенние +7. И я сейчас иду, где не ходила лет 7. Последний раз тут гуляла, когда была совсем-совсем маленькая. И тут всякие болота какие-то, разрухи, деревья погорели. Параллельно буду слушать книгу Лобковского «Хочу и буду». Пришла пока на аудиокниги, мне такой вариант очень пока что нравится. Вчера послушала целых 1,5 часа, вряд ли я бы столько прочитала за один день. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Я пробежала ровно 3 километра. Учитывая, что последний раз делала кардио в зале больше месяца назад, то это неплохой результат. Я вам в прошлом влоге говорила про то, что все зависит от того, как ты себя настроишь. И сейчас я себя настроила так, что я даже когда была в городе первые дни, пока тут родители все делали, я думала, в городе вообще не то. Хотя раньше приезжала в Липецк, я, наоборот, хотела оставаться в городе, потому что мне нравилась деревня. Я себе так настроила, что я не рассматривала, в принципе, других вариантов, кроме того, как, чтобы сидеть в деревне. И тогда я еще подумала, что можно посмотреть на деревню вообще с другой стороны. И вот сейчас я понимаю, насколько это было правильным решением. Даже домой не хочется идти, вот правда. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. Я уже пришла. Помылась, попила водички 2 раза, везде подмела, слушаю книгу уже. И вот в Москве я заметила, я была как-то в разы продуктивнее, я находила себе какие-то занятия, а сейчас я вот думаю, я даже не могу вспомнить, что я делала, чем я занималась весь месяц, куда у меня время уходило. Время только 9:30. 9:30 время, что мне делать? У меня есть дела сегодня днем. Я собираюсь пойти попариться в бане. После этого хочу привести себя в порядок. Ближе к вечеру снять видео. Все, пробежку я уже сделала. Плюс мне нужно сделать сейчас небольшие долги по учебе. У меня, как обычно, забыла про все дедлайны. Хочу начать слушать курс по Инстаграму. Скачала себе 1 курс по Инстаграму, 2 курс по Таргету. Буду разбираться во всей этой теме непонятной. Поэтому пойду, наверное, сейчас еще чуть-чуть послушаю книжку и пойду доделаю всякие долги по учебе, про которые я каждую неделю стабильно забываю. А еще у меня наконец-то появилась белая стена, однотонная, на фоне которой можно фоткаться, потому что иногда нужно просто однотонная белая стена для фото, которой в доме нет. Почему дни начали течь гораздо дольше, чем текли раньше. И как-то мне это начинает угнетать. Непонятно. Вообще я не понимаю, почему так. Меня это очень раздражает, ужасно бесит. И какое-то у меня непонятное такое состояние. Все как-то меня угнетает. Нет, я рада, что я приехала в деревню. Это вообще с этим никак не связано. Просто есть ряд других факторов, которые просто заставляют меня грустить, расстраиваться. Но все хорошо. Все нормально. Сегодня еще хочу приготовить банановый хлеб днем на обед. А еще я вам не показывала, мне вчера доставили кроссовки. Я их заказывала с Asos, не знаю, Asos или Asos, но я всегда говорю Asos, мне пофиг. Они писали, что из-за того, что карантин и так далее, возможно, задержка на таможне, привезем в первых числах мая. 23 апреля, спустя 10 дней после заказа, они пришли. Мне, так быстро не приходили, даже когда не было всего этого карантина. Каждый год я обновляю свои белые кроссовочки, и в этом году я купила себе вот таких вот красавчиков. По-моему, очень круто смотрится. Мне нравится, что тут синий язычок. Я обожаю сочетание белого и темно-синего. Вообще обожаю темно-синий цвет. Поэтому надеюсь, когда мы все выйдем с карантина, я буду петлять в своих новых красивых кроссовочках. Я посмотрела целых 2 урока по Инстаграму. На самом деле это все очень вдохновляет, мотивирует. Но следующий урок длился час, и я поняла, что пора идти в баньку. Она как раз уже подошла. На самом деле вроде круто выходной, но вроде так стрёмно, когда нет учебы. Поэтому придумываю себе учебу сама.
Я не знаю, как это работает, но ты в деревне ходишь, что? Типа, что не жалко испортить. Поэтому свожу сюда старые джинсы, старые кроссы, толстовку, в которой никуда не выйду никогда в жизни. Надеюсь, там есть полотенце. Ну, пофиг, погода хорошая, с чего прогуляюсь. Как же круто, что мы все-таки решили приехать в деревню и не сидеть в Москве в заточении, в заперти. Как вам такое заявление? Я так давно не парилась в баньке, тут так прохладно, на улице ветер какой-то, и сейчас пойду. «95 градусов, не хотите ли?» Будучи маленькой девочкой, в детстве, когда у меня это все было, я этого не ценила. Я воспринимала это все как должное. И когда я пожила в Москве, 3 года без всего вот этого, я так от этого от всего отвыкла. Мне кажется, это сейчас настолько все редким, настолько ценным и важным. И кто бы мне сказал лет 5 назад, что я захочу приехать в деревню, попариться в бане. Я так от этого кайфану. Я вот первый раз сейчас зашла, когда меня просто аж дрожь по телу пробежала, потому что, ну, правда, это такое прикольное чувство. Вот цените эти какие-то такие редкие моменты, и это классно. И вот спасибо карантину за это, правда, а я пошла париться и кайфовать с лучшими мозгами под шапкой. Сейчас готовлю банановый хлебушек. Я нашла у нас специальную форму для такого выпечки. И знаете, пока жду свой хлеб банановый, хотела сказать, что в который раз я убеждаюсь, что нафиг нельзя делать большие перерывы в еде, потому что я пока, дошла до дома, понимала, что мне как минимум, минут 20 замешивать тесто, 40 минут выпекать. Время 5 часов вечера. Я нормально только завтракала. После этого я съела половинку ляля-кебаба, заела это половинка куска хлеба, съела бутерброд с маслом и с бананом. И как бы вот так вот накусочничавшись. И в итоге, нормально не пообедала, а съела дофига всего лишнего. И так делать вообще нельзя. У меня это ужасная привычка кусочничать и делать большие перерывы в еде. Так делать нельзя. Именно поэтому я хочу начать считать калории, потому что когда ты считаешь калории, не знаю, я не могу позволить себе, да, я там могу съесть кусочек яблока, но я не буду так, но я еще тут возьму, потому что я такая, это еще все взвесить надо, это так морочно, и нафиг оно надо. Он такой классный! Это просто нечто, это лучше. Идеально. Кайфушно как. Смотрите, какая балдежница лежит, сериалы смотрит. Хочу делать просто легкий макияж, потому что, если честно, я очень привыкла к себе без макияжа вообще на карантине. Господи. Что я обнаружила? Пипетка осталась там. В Липецке у меня гораздо чище становится кожа. Чисто вот от воды. Я когда выложила об этом историю, очень многие мне написали о лайфхаке. Девочки возят 5-литровыми баклажками воду, чтобы умываться. Вы прикиньте. Ничему меня жизнь не учит. У меня снова заболел живот от баранины. С каждым днем все больше и больше убеждаюсь, что сделать губы было одним из лучших решений в моей жизни. А вот утром время длилось ужасно долго. Только я ушла в баню, и время 6. Как это нафиг работает? Вот что значит, сидеть дома и не краситься. Я теперь не могу стрелки нормально сделать. Ну просто уродство. Вы знаете, уже началась эта стадия, когда я с каждым разом делаю все хуже и хуже. Так, в принципе, выглядит нормально. Макияж за 15 минут готов. У нас снова очень красивое закатное солнышко. Сейчас хочу пойти сфоткаться, сделать фотку для аватарки своего профиля в Инстаграм, потому что я поняла, что она мне не нравится. Плюс я начала сейчас... В общем, что я забыла, что я говорила? Конечно, как тут... не забудешь. Я начала смотреть курс по Инстаграму. Я поняла, что мне совсем не нравится моя аватарка, что я очень хочу ее поменять, поэтому сейчас хочу сделать фотку. Как же красиво, просто шикарно. Вот, и сейчас к нам приедет уже мама, мы будем сейчас жарить наши любимые сырные лепешки на костре, и нужно будет идти делать огонь. А ты? Где спички-то? Все ясно, автор идиот забыл дома спички. Нашла тут 2 спички и старую зажигалку, всю в паутине. Нормально работает. Где же вы, мои друзья? Нет! Я не понимаю, как это делать. Оно не горит. Заполнять вагоны под землю или покинуть города. У меня ничего не получается. Кто-то на уши все далеко
кажется, я поняла, как это работает. Я сама это сделала. Можно смотреть вечно на 3 вещи. Как горит огонь, как течет вода и как у меня получилось все-таки, разжечь огонь. Ладно, может, у меня все потухнет, рано я радуюсь. Когда будут угли, тогда будем радоваться. Сейчас у меня сделано натереть сыр, нарезать зелень, тут кинза, петрушка и укроп. И будем все это заворачивать в лавашики. Ничего. Я не ожидала. Но, в принципе, они горят. Горят и хорошо, на том спасибо. Вот такая масса у меня получилась. Тут сыр сулугуни и разная зелень. Сейчас я буду нарезать лавашек. Такие вот штучки у нас получились. И вот такое кострище, он не потух. Вы представляете, он не потух. Я так рада. Смотрите, какое там пламя, прям искрится оранжевое. Мама пришла, добавила травишек. Мама сказала, что банановый хлеб просто изумительно. Она еле остановилась. Я не устала еще ничуть. Еще успеем отдохнуть. Так особенно сегодня люди шалят, а говорят, а я не вижу их. Так особенно сегодня звезды горят, а говорят, а я не вижу их. Я своими чувствами залил, что глаза мозолю. Что не золото пит, Что глаза мозолю, голову даду, паду, эй. Вот у нас такие красавцы получились, и мы остались слишком долго, но это можно вот так вот убрать. Но внутри сыр тянется красиво. Как вы видите, я уже без макияжа, уже в пижаме, потому что время уже 11 час. Я сейчас сяду за монтаж этого видео, сделаю вечернюю свою растяжку и уже пойду спать. Мне сейчас писали в Инстаграм, что у меня было очень мало в сторис, а я не могу, так как меня смотрит одна и та же аудитория, и здесь, и там, на 2 платформах, я не могу выкладывать одно и то же по 2 раза туда и сюда, поэтому приходится как-то вот так вот жертвовать какими-то днями, устраивать себе выходной от Инстаграма, хотя все равно я выкладываю какие-то истории, красивые фотографии. Когда я снимаю влоги, отдыхаю от Инстаграма, у меня потом происходит такой небольшой расфокус. Я не понимаю, что мне выкладывать в Инстаграм. Я такая, а у меня так много было контент-планов, всяких идей, и куда это все девается. Вот так вот за один день по щелчку пальца просто все пропадает. Но потом, конечно, все возвращается, просто я туда-сюда. Еще мне так непривычно, поэтому я вот так вот мотаюсь. Надеюсь, в скором времени я к этому привыкну, и все будет уже нормально. Теперь точно с вами прощаюсь. Мне будет очень приятно, если вы поставите лайк, подпишитесь на мой канал. Надеюсь, такой деревенский влог «Мой день с карантина» немного разбавил те, что были в Москве, потому что они вообще кардинально отличаются. И пойду уже монтировать это видео, и всем пока!